работает, народ. Завалили. Массу выключи сейчас. Подожди, спокойно. Каркас хороший. Так, стекло целое? Целое. Отлично. Целое. Главное, чтобы все было целое. Что такое машина для трофи-рейда? Закрывай. Сергей Анатольевич, стекло, кстати, ломаное, осталось целое. Аналогично здесь рак. Здорово. Все исправим. Надо было, блин, за дерево забежать. Да, как раз все целое. Что-то. Тут все бы удержалось. Только надо дверь. Подержи дверь, а? На, держи. А масло не нужно. Вот. Ну давай. Ну, так и была. Убирай. Шмотки. Блять, тут. Я предлагаю выпить. Немедленно выпить. Анатолий, ставим палатку. Так, это хорошее, Хороший. Минус фонарик был уже, да? Сейчас масло стечет вниз. Сейчас масло должно успокоиться. Аккумуляторы вдруг там потекли, надо все. Остатки. А по-моему на передаче стоит. Шорт, передача сними. Сам не очень нормально сам выйдет. Напрямую что дает.